Давай, Леонидович, покушать нам разогрей. Посмотри на меня. Вообще лялька. Давай. Как сказал один великий классик, ты в натуре ля-ля-ля-ля. Ты в натуре ля-ля. Андрюха есть такой. Ты в натуре ля-ля-ля-ля. Ты в натуре ля-ля. Давай. У нас сейчас сосиски будут, будем жарить. Кстати, поляна твоя. Я купил, пошел на твои бабки. Там больше рубля обошлось. Только поляна. Ничего, свои добавим маленько. На такой случай и поляну накрыть не жалко. Преобразился наш Леонидович. Сейчас он будет костер разжигать. Так смотри, костер. А где сосиски? Унесли, что ли? Да-да-да-да-да. Здесь сосиски что, кончились? А, не унесли уже. Сок, лимонад, бананы. О, вот это я сейчас выпью с удовольствием. То, что стоит дороже пива. Да, Леонидович? Ну, я лучше потрачусь на вот это, чем на квас, на пиво и на все прочее. Оба! Тыдыщ. Во. 3 дня пива не пил, 4 уже. Видите, как умею. Оба! Все. Вот что я могу. Оба! Во. Леонидович, куда пошел? А? Бумажки давай, собирай. И отвыкай от своего старого образа жизни. Подбирать все там плохое, старое, вонючее. Да это сжечь можно, в принципе. Помахать надо, может, чем. Вон, возьми сзади картонку, помахай. Че, идем за дровами? Да, идем. Не, Степ, что, они тебе лишние будут, что ли? Я посмотрел. Все, понял. Давай. Подойди, просто руку пожми человеку, скажи спасибо, просто от души. Да ничего, он сам понимает. Еще не последний раз видел. Ну. Здесь только начинается, новый знакомство. Не, Степ, реально спасибо от души. Нормально все. Вот это, вот здесь, вот это, Леонидович, ты хоть поговори своим голосом. Все думают, что это не ты, они думают, подменили мужика. Ну, конечно. Потеряли пацана, он больше не придет. Ну скажи что-нибудь громко и четко. Скажи всем спасибо, кто принимал Когда-то участие. я уж так разговаривал, что мне там это... Ну скажи громко-то. Ну ты посмотри в камеру, скажи громко. Всем спасибо, кто участвовал в твоем Всем перевоплощении. респект, всем спасибо. Кто участвовал в твоем перевоплощении, да? Да, не говори. Смотри, вообще стоит 1900. Ты какого года рождения? Я 68-го. А это 67-й, прикинь, блин. Почти Почти, идти колотить. Я-то 15 января А? ходил, так что почти на грани, это 67-го. По 67-го, да, почти? Но. Это твой год рождения, тебя просто акушеры там обманули. Ну это вообще все, ну Леонидович, вообще капец. Под дату. А? Еще под свою дату, да? Да. Ну, Восьмерку, если что, потом подошьешь, да и все. сейчас вот это разгорится. Какие планы у тебя сегодня на вечер? Невесту поедешь искать? Ну посмотри на меня, тут не видно ничего. Невесту поедешь искать? На работу когда будешь устраиваться? Ну, в таком-то виде уже могут тебя взять. Правильно? Как дышится? Реально сейчас коже приятно? Или какой-то дискомфорт? Дышать тоже. Вот ты скажи мне громко. Как дольше 20 лет сбросил. Еще раз. В баню сходил, как будто 20 лет сбросил. Ну, Вот нет, сейчас вот на коже есть какое-то раздражение или что-то не Нет, хватает? Нормально. Вот ты сейчас стоишь, охота бороду потрогать, а ее нет. Вот что-нибудь такое есть? Да, это наоборот хорошо. Или наоборот? Я-то вот наоборот бороду-то не ношу, я так просто. Ну обещай всем, что больше так не будешь себя запускать. Да, конечно. Да не Ну зачем. скажи мне честно, громко. Ну мне зачем? Когда-то я хорошо выглядел. Всегда. Ну все. Пожарь нам сосиски теперь нормально. По-братски. Я молочка попью. Леонидович, молодец, красавчик. Ну вот, все в жизни можно воплотить. Всему свое время. А то все писали, вот вы где, когда, обещал, не обещал. Тоже же я не всесильный. Вот как все совпало сегодня вот. Сегодня вообще хотели идти к Леонидовичу убираться дома. Я посмотрел, говорю, блин, думаю, может, Степана что там как-то уговорим, чтобы нам, может, как-то маленько дела отложит, чтобы нам, главное, это его порядок привести. Ну, в дальнейшем потом хотим и с ним. Молодец, вот и Татьяна, и муж ее, и суетились, и на машине катались. Я бы один, конечно, так не справился. Да и вначале ребята все помогали, много кто там. Серега, сосед, подходил, его обнял. Вот этот ролик, он на самом деле с него все началось. Вот, что тоже молодец, не побрезговал, ничего, подошел, приобнял. Вот, то есть,
вообще любой команде. И Екатерина, которая тоже была с ним, и она и снимала, и все. Ну, короче, я вот так вспоминаю всех навскидку. Девушка, которая пришла, ругалась. Екатерина, это которая вот Серегина, которую сосед обнял ее. Девушка, которая ругалась, что я его снимаю, а потом в итоге в команду перешла. Перечислять можно, кто кроссовки девушка давал, там Дарья, по-моему, отдавала кроссовки. Точно не помню, кто чего уже там что как давал, но принимали участие многие все, то есть это реально все равно команда. Каждый, кто 100 рублей положил, кто 1 рубль, кто лайк поставил, кто под видео делился. Много вижу, что, ребята, спасибо большое, кто ставит лайки и делится видео в ВКонтакте, в Одноклассниках. Вот каждому спасибо за каждый ваш лайк. Вот это все равно это общая работа, понимаете? Это как домик, да, где-то маленький кирпичик, где-то там большой кирпичик, где-то много кирпичей, где-то мало, но тем не менее из всего этого состоит вот. Дальше постараемся не бросать, что-то делать, будем смотреть, следить за Леонидычем. Леонидыч, ты все слышишь, что говорю? Ну посмотри, улыбнись. Атя-патя-патя. Ну-ка посмотри на меня. Атя-патя. Ну подними голову, ты под кепки ничего. Во, сними ее вообще. Да хоть на тебя посмотрим. Во, вот он, красивый мужчина в полном рассвете сил. Капец, реально. Ты куда Леонидыча дел? Где тот самый страшненький, бородяненький наш домовенок? Тебя и домовенком звали, короче, и Колумбом. Цыган, тут раз и думал о детке. О, здорово, цыган. Леонидыч, молодец. Все. А я бродяга, больше не бродяга. Шняга, вся слетела с меня. Вся шняга слетела с меня. Шняга, шняжная, жизнь бродяжная. О, Леонидыч, шняга, шняжная, жизнь бродяжная, бестолковая, беспонтовая. Все, с тебя бродяжная жизнь снялась. Шняга, шняжная, жизнь бродяжная. Теперь ты просто Леонидыч. Слышишь? Просто Леонидыч, да? Ну скажи, да или нет, или что, или бродяга хочешь остаться? Зачем мне? Ну тогда все, не зарастай больше, и все. Бродяга ты непосредственно потому, что бродил и забродил, и все. Никакие там, так сказать, с мест не столь отдаленных, никакие тебе эти звания, так сказать, не прилагалось. Бродяга от того, что бродил по аллее, от того, что забродил, себя запустил. Только на эту тему, вот. А теперь просто, Леонидыч, теперь все покончено с его прошлой жизнью. Теперь зависит, конечно, от него. Захочет вернуться в эту гадость, вернется. Захочет, найдет работу и будет шевелиться дальше. Все, всем спасибо. На этом эта серия закончилась.